Учение о почитании икон, основанное на Святом Писании, утвержденное обычаем первых христиан, до 8 века оставалось неприкосновенным. Но иконоборческая ересь, появившаяся в самой Греции, распространилась по многим странам. Церковь Божия подверглась гонению большему, чем от язычников. Вот людей, которые, которые отстаивали иконы, их сажали в темницы, убивали, иконы сжигались, и также сжигались и мощи святых. После Седьмого Вселенского собора, закрепившего почитание икон, наступило ослабление гонений, но только в середине IX века были освобождены из темницы заточения иконопочитателей и возвращены на прежние должности, а иконоборцам предложено было или оставить свое заблуждение, или прекратить церковное служение. Избранный патриархом Константинопольским Мефодий установил тогда же особое праздничное богослужение. Православие было торжественно восстановлено на службе в Софийском соборе в Константинополе первое воскресенье Великого Поста. Так появилось празднование и особый чин, называемый Торжество православия. Утреннее богослужение ежедневно у нас начинается в, чет... в понедельник, вторник, среда, четверг и пятница, с 8 часов утра. В ну, субботу и воскресенье, как всегда, с 8.30. Понедельник, вторник, среда, четверг, вечернее богослужение в 17 часов вечера, за которым мы читаем великий покаянный канон Андрея Критского. Это очень замечательное творение, где как раз мы вот почему именно на первой неделе он читается, потому что там вот покаянное чувство у людей вызывается. В среду и в пятницу у нас состоится литургия прежде священных даров, вот, но на этой литургии у нас не причащается младенцы, то есть дети до 7 лет, только могут взрослые причащаться. И в пятницу будет освящение Колева. В субботу в 8.30 утра состоится божественная литургия. И в воскресенье, в субботу вечером в 17 часов все ночное бдение. В воскресенье в 8.30 утра состоится божественная литургия. И в 17 часов вечера в воскресенье чтение Пасхи. Это о страстях Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа.